4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12, 4 на 4 – 16, 4 на 5 – 20, 4 на 6 – 24, 4 на 7 – 28, 4 на 8 – 32, 4 на 9 – 36. И легко было. Пускай будет еще под этим роликом наберется завтра аж 934 підписників. То есть 936 підписників, а еще 276 лайків, то я выпущу завтра на таблицу множення на 5. Підпишись!